по вашим наблюдениям, обычно, когда происходит какая-то такая нестабильность во власти, начинают более активно утекать какие-то слухи, инсайды, сливы, прочее. Мы это видели, когда вот только началась война в России, вот когда было контрнаступление Украины, тогда как будто бы всяких инсайдов, сливов и прочего в отношении Путина, кремлевской власти стало больше. Можно ли сказать, что нечто похожее происходит и сейчас, только в отношении Чечни? Ну, можно, конечно, такое сказать, но сейчас, на самом деле, с инсайдами очень сложно. Они после десятилетий своего вот этого правления, наместничества, они научились блокировать информацию, делать так, чтобы очень тяжело эта информация уходила. Если в самом начале управления Кадырова там прям все в мельчайших подробностях утекало, и видеосъемки, которые они сами делали, то сейчас они очень серьезно этим вопросом занимаются, и поэтому мы крайне тяжело нам сейчас получать оттуда информацию. Но слухи разные ходят, и в том числе эти слухи связаны с переделом власти, что там уже все, значит, подготовили к передаче управления республикой Магомеду Даудову, и что уже в его селе начинают происходить какие-то подготовки к возможным столкновениям, что там чуть ли российские какие-то военные части туда перебрасывают, что они прямо окапываются. То есть много различной информации ходит, но ничего из этого нельзя достоверно подтвердить и уверенно сказать, что да, действительно, вот нечто такое происходит. В то же время мы, конечно же, понимаем, что подобные процессы, они всегда сопровождаются подобными событиями. Мы можем, исходя из какого-то опыта, говорить, что да, действительно, нечто подобное, скорее всего, там будет происходить, но вот утверждать что-то конкретное я, к сожалению, не могу. Но я помню, была публикация о том, что Кадыров стал активнее там в Эмираты летать и прочее, пытается каким-то образом выстроить там связь с местными властями для того, чтобы в случае чего можно было уехать из России, мало ли будут какие-то нестабильные времена и прочее. Но в то же время я часто слышу, в том числе от людей, которые внимательно следят за тем, что происходит в Чечне, что наоборот в случае Кадырова любой его выезд, он на 100% согласован сверху с администрацией президента. Вот, грубо говоря, какая из этих версий вам ближе? Я думаю, что одно не противоречит другому. Я думаю, что нет сомнений, что у Кадырова и так хорошие связи с этими монархиями, особенно с эмиратовскими. И то, что его выезд в Эмираты всегда согласовывается на необходимом уровне в Кремле, это тоже, я думаю, является правдой. Вряд ли Кадыров по собственному желанию, без согласования, или как минимум уведомления, там наверняка какая-то легкая форма существует. Как-то так этот процесс происходит. Но вот вопрос подготовки, типа, когда мы говорим, что он готовит себе там площадку, здесь подразумевается, что он должен бежать из России. То есть это не вопрос бегства из Чечни, а вопрос бегства из всей России. Я думаю, что сейчас у Кадырова нет такой проблемы, чтобы ему нужно было вообще из России бежать. Насколько мы помним, Россия не дала на растерзание Кадырову даже явных его врагов, до которых он так хотел дотянуться. Это братья Ямадаевы. Наоборот, от одного из них он дотянулся уже в Эмиратах. А оставшиеся в живых двое братьев, их, по сути, Россия не дала ему на растерзание. Поэтому здесь, я думаю, у него есть надежда, есть основания полагать, что точно так же, даже если, предположим, что там дальше будут у него какие-то проблемы с новым руководством, которое придет на его место, что Россия все-таки не даст его на растерзание. И в этом плане, я думаю, ему пока не нужно готовить место для того, чтобы бежать из России. Хотя, может быть, мысли такие ему в голову приходят, и он в целом, может быть, какую-то активность в этом направлении делает. Но я думаю, что Эмираты – это не плацдарм для бегства. Эмираты – это сейчас плацдарм для отмывания, обналичивания огромных средств. И направление туда
в длительную командировку и на постоянное место жительства своего племянника Хамзата Кадырова, освободив его с должности секретаря Совета Безопасности в республике, это говорит о том, что это направление, там нужен человек непосредственно из семьи, который будет это все контролировать, потому что поток денежный, он невероятно огромный. И, скорее всего, это сейчас, если не единственный, но самый важный канал в выведении и в снова заведении, в обналичивании, во вложении вот этих средств, скорее всего, которые через как-то криптовалюту, через различные рекламы, казино и прочие вот этой окололегальной или абсолютно нелегальной деятельности зарабатываются, так сказать, или отмываются, обналичиваются в России. Вот эти вот деньги, они как-то через Эмираты, они это все в реальный кэш там, или, в общем, как-то они эти средства получают через Эмираты. И поэтому сейчас Эмираты это вот для этого важный канал, а не для того, чтобы готовить себе плацдарм для бегства, я так думаю. Угу. Тогда, может быть, если получится, возможно ли обрисовать некую такую схему, хотя бы упрощенную, как вообще сейчас власть в Чечне устроена, когда Кадыров лечится? Как мы понимаем, он может быть, то есть он может пропасть из инфополя на несколько недель. Наверное, все это время появляются в его телеграм-канале какие-то так называемые консервы, то есть видео, записанные ранее, но очевидно, что он может пропадать на несколько недель как минимум. Вот все это время кто принимает ключевые решения? Есть ли, я не знаю, главный смотрящий в их структуре власти? Или как-то все распределено равномерно? Вы, кстати, заметьте, что консервы, даже они уже последние, вот когда он сейчас пропал, появлялись не в виде видео, а в виде фото. Потому что здесь, я думаю, что у них возникла проблема с тем, что Кадыров до этого был сильно располневший. То есть у него, наоборот, в эту сторону были проблемы со здоровьем, которые выливались в отек там, и в лишний вес. А тут он очень резко потерял этот вес. Сейчас Кадыров, наоборот, сильно худой. И вот этот контраст, видимо, консервы, заготовленные, на заготовленных консервах он выглядит гораздо крупнее, и поэтому его видео с ним выкладывать, скорее всего, не стали. И вместо этого нам показывали какие-то фото шахматного турнира с его сыном и нечто подобное с комментариями. Ну, конечно, нет сомнений в том, что это консервы. Здесь вы абсолютно правы. Что касается, как устроена власть, мы видим, как это формально выглядит. Есть Магомед Даудов, который формально является вторым человеком, председателем правительства в регионе. И он официально вступает в должность исполняющего обязанности главы региона, когда Кадыров уходит в отпуск, или он уходит в больничный, или в кому, если уходит. В общем, формально это выглядит так. Что из этого, то есть из республиканской власти, что реально ему, что он реально контролирует. То есть, наверняка ведь есть, помимо формальной части, есть и неформальная часть, где есть какие-то договоренности, и, возможно, с Даудовым достигнуто некое соглашение, когда чем-то он управляет, а вот что-то, допустим, туда он не лезет. И я думаю, что вот в этом вопросе, куда он не лезет, это, скорее всего, финансовые потоки, которые отданы под контроль людей из семьи Кадырова. А Магомед Даудов, скорее всего, номинально как-то может следить за этим, да? Наблюдать, точнее, за этим, но контролировать, скорее всего, это будут люди из ближайшего окружения. И вот эти должности, которые, может быть, формально и не являются какими-то высокими, как, например, секретарь Совета Безопасности региональный. Сейчас это сын Рамзана Кадырова, Адам. Или, например, должность какого-нибудь министра спорта тоже сын Кадырова. Или же Хамзат Кадыров, который сейчас какую непонятную должность занимает, находясь в Эмиратах. Но на самом деле именно эти должности для Кадырова являются важными, потому что они контролируют финансовые потоки. И вот этот контроль именно финансов Кадыров, конечно, отдает исключительно каким-то избранным людям, желательно из своей семьи. И вряд ли, пока Кадыров жив, пока он номинально управляет республикой, вряд ли Даудову дан доступ к этой части. Вновь появление на публике Дондон Кадырова.
Предлагаю начать именно с первой темы. Рад приветствовать на прямой связи со студией нашего первого гостя. Муса Ломаев, правозащитник, блогер, общественный деятель Ичкерии. Муса, рад приветствовать. Да, добрый день. На ваш взгляд, вопросу появления на публике Домдон Кадырова следует уделять особое внимание или нет? Ничего особого в этом нет. В разные периоды Рамзан Кадыров так громко появлялся, громкими заявлениями и пытался дать такой энергичный такой ритм, который Рамзан Кадыров уже не выдерживает. Считаю, что его появление связано с тем, чтобы очередной раз показать, в первую очередь, нам, чеченцам, потом россиянам и уже украинцам, а дальше уже всему миру, что у них все хорошо, все под контролем. Он каждый раз, когда появляется, он появляется в несколько новом амплуа. Даже не столько амплуа, да, давайте так. Внешний вид у него меняется почему-то. Довольно часто. Ну или не так, не довольно часто, а каждый раз, когда он пропадает и вновь появляется на публике, он немножко другой. На сей раз многие из тех, кто увидел это видео с Рамзаном Кадыровым, значит, на велотренажере и так далее, обратили внимание на то, что он очень сбросил вес, значительно. Ну, то есть назвать его внешним видом здорового человека язык не поворачивается на данном этапе. Раньше то же самое было, да, но это было связано с лишним весом или с некой опухшестью такой постоянной его. Известно ли вам, что с ним происходит? Насколько мне известно, вот его раздутие и сдутие связано с его медицинскими препаратами. Что-то вроде химии, если можно так сказать. В момент активной фазы он появляется в эфир как раздутый, а когда уже спадает, тогда он появляется сдутый. Вот это, с этим это связано. Но тут не нужно как бы брать внимание его внешний вид. И считаю, что в данном случае нужно смотреть на то, как он говорит, и именно как он пытается говорить, и что он говорит. Муса, что вы имеете в виду? Ну, мы же услышали, да, то есть, значит, с ним все в порядке, злопыхатели могут расслабиться, поскольку ничего плохого с ним не происходит, отличное здоровье и так далее. Обычно, когда звучат подобные заявления, обычно, когда нужно словами доказывать, что твое здоровье в полном порядке, это означает, что он на самом деле хромает, или что ситуация далеко не такая хорошая, как хотелось бы ее представить. Нет, тут получается, что у него механический голос, отработанный текст, который он должен на публике зачитать, без комментариев, без какого-то вот этого пафоса кадыровского. Просто нужно машинально зачитать текст, и чтобы дальше уже не показывали Кадырова в эфире. Вот на что нужно обращать внимание. На что это указывает, на ваш взгляд? О чем это может говорить? Окружение Кадырова очень сильно обеспокоено физическим, в первую очередь. Во вторую очередь, чтобы Рамзан Кадыров не потерял свой статус главы республики. Потому что после того, как семья Рамзана Кадырова пострадает от того, что он статус главы республики, его ближайшее окружение будет кардинально в таком формате потерпевших, потому что они потеряют очень многое. Они потеряют свои должности, они потеряют кормушку, они потеряют финансы, они потеряют особый статус. И они очень сильно беспокоятся за то, чтобы Рамзан Кадыров также продолжал представляться главой республики, и его физическое состояние для них в первую очередь очень важно. После турецкого инцидента, это тот самый инцидент, я напомню нашим зрителям, если кто-то не в курсе, хотя сомневаюсь, тем не менее, напомню, когда Кадыров чуть не утонул. Каким-то образом изменилась ситуация с репрессиями в Ичкерии? Каким-то образом изменилась ситуация в целом, все, что связано с той системой, которую построил Кадыров, ну или для Кадырова построил Кремль? Нет, абсолютно, потому что никогда не было так, чтобы Рамзан Кадыров был привязан.
или его окружение, или меня была привязана к репрессивной машине, которая с 99-го, можно сказать, по сегодняшний день применяется против чеченского народа. Те люди, которые должны все это делать, те люди, которые производят пытки, унижения и прочее, они работают не на Кадырова, они работают на Министерство внутренних дел, Министерство обороны, на военных Российской Федерации. Поэтому от Рамзана Кадырова ничего не зависит в этом плане. Даже если мы допустим, что вот сейчас Рамзан Кадыров умер, там где-то в каких-то отделах пыточных, на пыточных площадках люди не перестанут все это делать, потому что Российская Федерация им это говорит делать. В таком случае, с чем связано продолжение преследований тех, кто является прямой оппозицией Кадырову? Тех, кто сегодня борется за свободу Ичкерии? Или непосредственных борцов, или людей, которые непосредственно связаны с ними? Я сейчас, например, говорю о Зареме Мусаевой. Прочитаю текст. Шалинский городской суд Чечни приговорил к 3 годам и 11 месяцам колонии поселения мать оппозиционных активистов Зариму Мусаеву по обвинению в дезорганизации работы исправительного учреждения. Она якобы, отбывая другой срок, напала на представителя ФСИН, значит, поцарапала ему шею, и за это получила дополнительный срок пребывания за решеткой, ну или в неволе. Во-первых, нету никаких доказательств того, что это нападение действительно имело место быть. А во-вторых, сразу колония поселения и так далее. Ну вот эти репрессии, они же тоже продолжаются. Они конкретно направлены на представителей оппозиции. Почему так? И, кстати, что вам известно об этом конкретном деле Мусаевой? Во-первых, я желаю скорейшего освобождения из заложников, из статуса заложников этой женщины. Меня очень сильно оскорбляет эта ситуация, потому что это женщина, чеченская женщина, которая подвергается преследованиям со стороны кадыровцев Российской Федерации. Такое не должно было произойти. С мужчинами, да, мы уже привыкли, что с мужским населением Чечни в разные периоды, в разных местах это происходит. Но вот женщину, когда ставят в такое положение, это крайне невозмутимый шаг на самом деле. Считаю, что в данном случае кадыровская структура Зарему Мусаеву живую оттуда не выпустят. Им дана установка довести эту женщину до смерти. Тут даже речь не о оппозиционной деятельности и ее сыновей. Тут даже не об этом. Это такая мишура на самом деле. Тут самое сильное, что задело Кадырова и кадыровцев, то, что ее муж, будучи одним из тех чеченцев, которые в самое трудное время для чеченского народа помогал Российской Федерации установить закон на территории оккупированной Чеченской Республики, стал в оппозицию Кадырову. Вот истинные причины преследования Заремы Мусаевой и подвергания вот этому унижению, причина кроется именно в этом. Повторяю, не оппозиционной деятельности ее сыновей, это такая ерунда на самом деле. А истинные причины именно то, что ее муж был одним из первых чеченцев, которых Российская Федерация пригласила обратно в Чечню на высокие зарплаты, чтобы они помогли Российской Федерации установить российский закон на территории Чеченской Республики. Кстати, ее муж был федеральным судьей, который осуждал таких, как я. Но в один определенный момент, когда нужно было какому-то приближенному Кадырову его место, вот с этого момента оппозиция началась у Янгулбаева.